Смотри, давай выиграем. Ну. С ними надо. Да вот он. Ага. Один же двигаться. Вот мяч валяется. Да, надо было. Наверху нет. Ой, сука. Рукопашный хер, блядь. Это что такое? Сзади. О, блядь. Сказал не крысь, а сам по столу крысит. Ладно, сейчас вереск возьму. Что за херня? Сука. Ну наши респи уже. Флоп, да. Гнид, не лезь. Там. Не, я тоже встал. А, фуловый, опять убегай. Что, вау. Давай, гол. Заминировались. Давай тут и зажмем. О, больше попер. Что такое? Их нету. Крысь. Наверху. Сука. А, этот вал их кинул опять. — 90 поддержка. А, вылетает. Я что ж вошел? И снизу. Давайте сверху эту курицу выпарим. Вот тут крыс. Короче, тут один на турбе, а другой наверху лежит. Вот. Сука. Тоже вереск взял. Блядь. Вот этот снайпер. Да сука. Урод, бесит. Ну что ты за херня? Пришли мне в голову, как бывает. Я мстю за тебя, не ссы. Там еще один был. У меня с 0 хп, блин, бегаю. Один пук и я труп. Они его два... Я вообще херею. 3-8. Да стату написал мне. И чё, щенки, на кого пасти разрывали? Идет с той О, стороны. блядь, посередине отошел. Сзади сейчас. Не, там стоит за ящик. Олег, глотай, иди сюда. Давай. Да он задрал, в меня летит пуля. Сука. 3-9. Гнида. Наверху. Вверх. С той стороны. А, вот он. Что такое, прикинь, по нему прям не летит. Уроды. О, вал зашел. Блять, 18-18, что за херня? Что-то не идет мне инжем, блядь, на этой карте. Не могу попасть в сути. Опять вылетел. Какой? Вот бежит, он бежит. Вот ХП, да? там. Ты не убегаешь. Я рядом. Нужно из минуса выйти. Всегда не по мне стреляют, а больше забирай. 125. 8 раз меня убил. Уже мне кажется, 5-10. Ну он стыд. За мной бежит. Не, я его убил. Не я тут.
Они, короче, режим крыс включили. Мы с Илюхой вчера их сделали. Да он задрал опять в прыжке в голову. Что за херня? 9 раз меня убил, только меня. Да, что-то? Урод вонючий. Как он не стреляет? Ух ты, блядь, какой шустрый. Нравишься ты им. Но... Спрыгнул там. Еле убил. Да. Да. Может, в большой минус не уйти. Да. Пиздец мы, кстати. Одни верески. Вот опять он по мне стреляет. Гош, дать брони. Один на респе крысит, блядь, а второй рашит нас. Да он за... А-а-а. Чё ты? По нему урон 3 палки, а урон не идет. Хотя он стандартный. Да, он иногда как-то жестко Ну это убегает. мы его забрал. Угу. Может, играет с чем-то. Не бегай. Я стою. Заминировал. В сторону. Мина стоит. Идешь на мину. У меня ботинки. Это, на броне. У меня ботинки. Урод, вонючая гнида! Блядь, сзади зашел. Да, с спины. Сорян, не успел прикрыть, только подбегал. Да они нас рашить решили. Блять, опять минка стоит. Это здесь рядом бегает с красным. Прикрыл. А. Двое по центру. Да! Блядь. Блядь, Это вдвоем. меду взяли. А это что за ствол у него, Блядь. не понял. Тут у нас где-то. Вот он. Что у него? Через всех урод пошел. Стоит там. ХПшки, оттянись, дай. Я. Сейчас тебя. Во, меня расперло. Вот он стоит. Вот этим красным. Ну с ними можно понабивать дешевле. Ой, я сейчас сдохну. Уроды! Куда ты прешь, блядь? Я хочу прорваться и дрочить. Сука. Ты тебя я сдох. Бежит. Вот а! 14 раз меня убил. Вот он, взрыватель, блядь. Дай хп. Они нас раз. Бля. Я труп. Чё, где? Сзади, вот. На моем трупе. Олег, ты моего забрал. хп. Блять. Как этот трактор меня перестреливает? Херни, Я ж блядь. тебе говорю, этот трак как-то странно делает. Ну, странный он какой-то на натуре уже. Он Он- братишка какой-то вообще, блядь. Да. Все равно мы выиграли. А я мы выиграли. Вообще вышел из-за угла и вжихает. Блять, на видео прям пересмотрю. Да. А вот Олег, вот, на себя бежит. Прикатился и тут конец. Уродский вереск. Вообще не могу играть стрелять. Чё, русский вереск, хороший бог. Когда за нас нормально, когда против меня вереск.